Миру Божого Любі, хочу поділитися з вами самою чудовою в світі молитвою, яка є молитвою за усіх чоловіків. Якщо у вас є тато, брат, чоловік, ваш син, і ви хвилюєтесь за нього, що він знаходиться не в тій компанії, в якій потрібно, або заблудився, або знаходиться в переживаннях, стражданнях і ще в чому, то потрібно молитися за нього. и провозглашать все слова обетования. Разум с царем Давидом есть молитва, она называется Псалом Парший, Псалом за мужей Господних. Псалом Давида. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит на собрании развратителей. Блаженный означает счастлива. Вы можете говорить, счастливый мой человек, там, Вася, Петя, Коля, там, как бы его ни звали, скажите, счастливый мой Васенька, який не ходит на совет нечестивых, який не сидит на пути грешных, який не сидит в собрании Но о законе Господнем, воля его, и о законе его он размышляет день и ночь. Но о законе Божьем и Васенька размышляет день и ночь, повторяет и провозглашает эти слова, и вы что Я Господь будет действовать в его жизни. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свое в свое время, и лист которого не вянет, и во всем, что бы он ни делал, он успеет. Не так нечестивая, но они, как прах, возметаемые ветром. Потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных. Ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет. Приглашает эти слова обетования на своих э, отцов, сыновей, мужей, братьев. И пускай Господь благословит вас. С миром Божиим.